Президент Российской Федерации Владимир Путин и Зимбабве Эмерсон Дамбузо Мнангагва. Страны, которые еще недавно выступали лидерами глобального развития, пытаются всеми силами, правдами и неправдами сохранить свою ускользающую роль гегемонов. В целом здесь ничего необычного нет, когда страна или человек в своей жизни пытаются сохранить свои позиции, укрепить их, но вот неправдами это плохо. Вот правдами это хорошо, неправдами никуда не годится. Россия доказала высокий уровень готовности и восприимчивости к технологическим преобразованиям. Мы видим, как уже изменился наш финансовый сектор, электронная торговля, сфера транспортных услуг, система государственного управления. Аналогичные процессы начинают разворачиваться и в вооруженных силах, где нам также необходим высокий темп технологического обновления. Это важнейший, определяющий вопрос для нашей страны. По итогам прошлого года, как вы знаете, рост ВВП России составил 3,6%, а за первый квартал текущего года 5,4%. То есть наши темпы превышают среднемировые. Особенно важно, что такая динамика определяется в первую очередь не сырьевыми отраслями. Поставили цель войти в четверку крупнейших экономик мира. Кстати, по некоторым данным, включая оценки Всемирного банка, вот буквально на той неделе Мировой банк произвел дополнительные расчеты и поставил Россию на 4-е место. Мы оказались впереди Японии. Россия занимает 4-е место по размеру ВВП по паритету покупательной способности. Как я уже сказал, опередив Японию. Но, что хотел бы отметить. Дело, конечно, не в системах оценки и расчетов ВВП, и даже не в формальном выходе на 4-ю строчку. Мы вот где-то рядом. Россия, Федеративная Республика Германия, Япония. Разница небольшая. Мы впереди, но разница небольшая. Но мы понимаем при этом, что лидерские позиции нужно постоянно подтверждать, усиливать. Другие страны тоже не стоят на месте. Нам важно обеспечивать стабильно высокие темпы и качество роста на долгосрочную перспективу. Добавлю, что в текущем году будет введен новый инструмент – сберегательный сертификат. Он позволит гражданам размещать средства в банках на срок свыше 3 лет и под больший процент, чем по обычным депозитам. Хотя и сейчас депозит достаточно солидный. А вот ведущие наши финансовые учреждения еще и подгоняют эту планочку все повыше и повыше. Не знаю, это обоснованно или нет. Но для держателей депозитов это, конечно, в плюс, это понятно. Только не хотелось бы, чтобы вы, Герман Оскарович, вместе с Андреем Леонидовичем как пылесос высасывали все из других банков. Это мы потом поговорим еще об этом. Еще 15-20 лет назад главный вопрос состоял в том, как найти работу. А сейчас где найти кадры? Хочу сказать о решении, которое не раз поднималось в ходе и моих встреч с гражданами. Из-за финансовых, бюджетных ограничений в прошлые годы не проводилась индексация пенсий работающим пенсионерам. За это время вопрос, который касается миллионов наших граждан, что называется, назрел. И сегодня у нас есть ресурсы, чтобы начать его решение в интересах людей. Предлагаю со следующего года возобновить индексацию пенсий работающим пенсионерам. С 1 февраля 2025 года и далее ежегодно пенсии будут повышаться не только тем, кто уже вышел на заслуженный отдых, но и тем, кто продолжает работать. Это будет действительно справедливо. Крайне важно обеспечить защиту интеллектуальной собственности наших разработчиков, а также коммерческую эффективность их решений, чтобы изобретения не ложились на полку, а проходили всю цепочку от закупки до ее воплощения в конкретном продукте. В том числе надо предусмотреть возможность
передачи патентов на научные разработки, ну, так некоторые эксперты считают, от заказчика к их создателям, а также малым инновационным предприятиям и технологическим компаниям, которые знают, как коммерциализировать изобретения и готовы это сделать. Но как человек с базовым юридическим образованием, конечно, понимаю, где здесь засада, и нельзя допустить правового произвола. Если уж кто-то заплатил за определенные изобретения, он является собственником. Это очевидно. Но нужно создать такой мягкий и рыночный механизм использования этих изобретений с тем, чтобы они не валялись на полке. На эту тему мы, конечно, все вместе и в парламенте, и в правительстве должны подумать. Льготный кредит по ставке 6% могут получить все российские семьи, где растут дети в возрасте до 6 лет. Предлагаю здесь дополнительные специальные решения, в социальной сфере, для семей, которые живут или хотят приобрести жилье в малых городах или в регионах, где пока объем жилищного строительства недостаточен. Здесь семьи с 2 детьми смогут воспользоваться семейной ипотекой под 6%, независимо от возраста детей. Единственное условие, чтобы хотя бы один ребенок в семье был несовершеннолетним на момент оформления ипотеки. И еще, такие же льготные условия ипотеки будут действовать во всех регионах России для каждой семьи, которые хотят построить свой дом, для каждой семьи, которая хочет построить свой дом. Это особенно важно для больших многодетных семей. Я прошу правительство запустить эти программы уже с 1 июля текущего года.